Вместо спрайта так случилось, привидение появилось. Пока поезда тут нет, на него куплю билет. Нажать кнопку я не смог. В этом львенок мне помог. Вот и поезд мой прибыл. Я в вагончик заскочил. Поезд сквозь меня промчался. Я ж на станции остался. Надо это исправлять. Чтоб тебя отправить в путь, нужно на тебя подуть. Грузовик я прикатил, ветродуй установил. Вентилятор запускаем и машинкой управляем. Спасибо, львенок! Круто! Кукурузку мне б сорвать и медаль за нее взять. Эй, профессор, помогите! Жидкость роста мне дадите? Да, конечно. Вот, хватай. Много только не вливай. Капельку я добавляю. Виден рост. Я все вливаю. Огроменная она стала. Выше дома. И упала. С нее зерна оживали. По двору они скакали. Ты мелок свой убирай и забор им не морай. Шкодники, скорее слезайте. Трактор мне вы не ломайте. Трактор в дерево попал. Яблок вышел тут обвал. Зерна курицу пугали. Мои лапки ее взяли. Малыш с краном баловался. Я же мокрым оказался. Есть идея, как мне быть. Малышей как усмирить. Молочком их зазывал, сказку классную читал. Дети слушали, молчали, тихо молоко сосали. Новый день вот наступал, я детишек обучал. Время шло, дни проплывали, и детишки вырастали. Зерна новые свалились, малыши вновь появились. Над планетой пролетали, в тучу темную попали. Бутискаф наш туча взяла, на две части разломала. Пока думал и гадал, камень вдруг сестру украл. Я спасу тебя, держись. Вещи все я перебрал, перышко себе достал. Камень меня глотал, я его пощекотал. Камень рот свой открывал, мною он с сестрой чихал. Камень на ноги поднялся, и в погоню он помчался. Чтоб его нам задержать, хитрость буду рисовать. Камень шел, остановился, в камень девочку влюбился. В чемодане ковырялся, и диван тут завалялся. Слишком высоко летаешь, и меня ты не поймаешь. Тучку львица раздразнила, та мотор в нее пустила. Камень хитрость осознал и за нами вновь помчал. Двигатель на всю включали, на диване мы взлетали. Диван-космолет. Ветер в парус я поймаю, на волнах я рассекаю. Баржа к пляжу подплывала, шины на песок сгружала. Куча солнца закрывала, отдых нам она прервала. На волне я подлетал, в кучу шин я вдруг попал. Магией кристалл бросаю, монстра с шин я оживляю. Монстр за миг из шин собрался, львенок монстра испугался. Весело ходить гулять, лежаки ногой пинать. О, есть идея. Ветер по морю гуляет, ко мне монстра пригоняет. Вентилятор свой включала, на пляж монстра возвращала. Монстра силы, чтоб лишить, кристалл нужно утащить. Стол кристалл вовсю тащить, половинку смог добыть. На круги я приземлялся, великан с кругов собрался. Великан, нас выручай, монстра с шин ты прогоняй. Шины великан поднял, в море далеко бросал.
Львенок шины мне вернул, а кристалл мой утонул. По планете я катаю, минералы собираю. Зеленый камень подбираю, пирамидку получаю. Я же дальше проезжаю, синий с красным я хватаю. Лапки кнопки нажимали, куб с цилиндром выдавали. Малыш Кубик тут примчал, мне рукой привет махал. Славно вместе потрудились, стены из фигур сложились. Вездеход малыш забрался и вперед на нем помчался. Кубик кнопки нажимает, все строения разрушает. Ой, спасите, помогите, от фигурок защитите. А малыш на всю катает, кубиками он стреляет. Он меня рукой поднял, тоже в кубик превращал. Устали малыш не знает, все фигурки собирает. Щиты с фигурками подняли, загадку кубу мы задали. Кубик в щит не пролезает, форма, цвет не совпадает. Нужный цвет и форма стала, пирамидка в цель попала. Синий кубик загрузил и в цилиндр превратил. Цвет и форму соблюдаю и в окошке запускаю. Я молодец! Люблю на лыжах я кататься, словно ветер с горки мчаться. Снежок с холмика съезжал, под ним кто во льду лежал? Трос я к глыбе привязал, ее из снега доставал. Солнце знатно припекало и мокрица оживала. На мокрицу смог забраться, но не смог я покататься. Мы недолго веселились и в пещеру провалились. Ой, ледяная пещера. Паучок злым оказался, паутиной он стрелялся. Меня мокрица защищала, с паутины вызволяла. По стене она взбежала, нас от злюк она спасала. Вот мокрица в шар скрутилась и с горы вниз покатилась. Снежный ком с горы вот мчится, что-то с ним сейчас случится. Ком тот злюки испугались и в пещеру устремлялись. Львенок, план вот изучай и ремонт свой исправляй. Банки с краской я принес и сейчас решу вопрос. В краску кисточку макаю, туалеты украшаю. Вот, работу принимайте, в туалеты всех пускайте. Тут зверюшки набегали, краску стерли, натоптали. Плохо краска высыхает, к пальцам очень прилипает. Весь ремонт я загубил, денег я не получил. Я под ноги не смотрел и в пещеру залетел. И такое тут бывает, в ней дракон злой проживает. Жар в песочек ударялся, тот в стекло вмиг превращался. Хватит, злюка, тут дымить, давай будем говорить. На меня ты не сердись, лучше вкусно подкрепись. Из песка я все слепляю и дракона приглашаю. Тот сосиску доедал и огнем все обдавал. Все песчинки вмиг спекались, унитазы получались. Все стоит и все сверкает, ничего не облезай. Тут червяк наш выдавал, крутил, бегал и устал. Отдыхать он удалился, никто из нас уж не светился. Снова, чтоб могли сиять, батарейку нужно взять. Батарейки всем раздали, лампочки все засияли. Мы недолго походили, батарейки разрядили. Колесо на нас катилось, током в стороны искрилось. Его почти остановил, но заряд вдруг получил. Лампочкам заряд, чтоб дать, его с колес возможно снять.
Велики я притащил, ключи в руки я схватил. Моноциклы собираю, всем заряд дать обещаю. Педали быстро я вращал, и заряд я создавал. Педали лампочки крутили, ярко всем они светили. Теперь можно ехать куда угодно. Перед солнцем луна встала и затмение нам создала. Солнце месяц закрывает, огород мой погибает. Пора фонарик доставать и подсолнух оживлять. Три фонарика включил и подсолнух оживил. Так стоять я уставал и, конечно же, упал. Где же лучики мне взять? Огород, чтоб освещать. Лампочки тут прибегали и подсолнух освещали. Круто! Молодцы! Бегите! И на этот посветите. Только свет вот исчезает, и подсолнух погибает. Нужна лестница! Лампы вверх все залезали, сверху грядку освещали. Много лампочек взобралось, лестница моя сломалась. Я на травку вдруг упал, облачка я увидал. План крутой тот час родился, шар воздушный пригодился. Мы на шарике взлетали, словно солнышко мы стали.